Вот настоящие кирпичи. Исторические надписи «Здесь был». Красота. I'm the best of the best. Самый the best of the best платье. У вас таких не было. Ни у кого не было. Я нашел флаг. Так, это мой флаг. Это монета. Мой флаг. Такая вот штука, есть музейный экспонат и у нас. Вот такой есть. Собственно, это теперь музейный экспонат. Смирно. Руки по швам. Какой-то... Это щелкунчик, что ли? Это он один или два зеркало? Да, это зеркало. Поставили еще так. Да, вход запрещен, такая крышка. А здесь у нас типа лиц. Их очень много.
Йоу-йоу. Здесь прикольно. У! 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 Так примерно Екатерина тоже заходила в это место и делала такие звуки. Прикольно. Тоже фотогенично прям. А здесь надо кричать погромче. Что там? Закат, фонтан, музыка, романтика.